Лунки для посадки, лейки и саженцы. Краснознаменцы участвуют в акции «Лес Победы». Деревья как символ жизни высаживают в память о воинах, погибших в годы Великой Отечественной войны. Помочь городской экологии отдать дань памяти приходят семьями. Высаживаем деревья, которые вырастили наши же жители. И самое главное, чтобы мы все вместе собрались, что в этой акции участвуют наши особенные детки. Мы участвуем в такой замечательной губернаторской акции «Лес Победы» в губернаторском саду, потому что если бы не наш губернатор, помните, какая здесь была разруха. В парке Беличи высадили 20 каштанов, а аллею Той украсили саженцами грецкого ореха. Активное участие в посадке деревьев приняли ребята с особенностями развития. Для них эта акция – возможность почтить память соотечественников. Герои Великой Отечественной войны есть почти в каждой семье, и у каждого своя история. Я посадил 6 прадедушки каштан. Отец мой, Андрей Трофимович, он защищал Одессу. И потом 10 апреля 1944 года ее освобождал. Был ранен, инвалид 3-й группы, но, к сожалению, он уже умер, прожил 86 лет. Это память на всю жизнь, это наша память, это мы не забудем никогда. В честь наших дедов мы приняли участие и посадили это деревце каштан. И еще, конечно, в честь своей семьи будем наблюдать, растить его, чтобы выросло всем на радость в нашем парке Беличи. Посадил каштаны в честь прадедушки. Мы посадили деревья в честь героев войны. Акция была очень значимой для нашей организации. Дети и их родители давно мечтали посадить и свое именное дерево. Вот такие таблички я им каждому сделала. Спасибо хочу сказать организаторам. Естественно, Владимиру Александровичу за то, что состоялось это мероприятие. Прошло оно, как мне и хотелось, оно прошло как праздник для наших детей. Аллею городского пруда облагородили павлонией, катальпами, а также высадили красный 2-летний дуб. Территорию связистов украсят 15 каштанов. В высадке деревьев участвуют сотрудники городских предприятий, учреждений, военнослужащие, активные жители и депутаты Совета депутатов. У меня в памяти, конечно, это мой дед Затулин Иван Алексеевич, который служил на Белорусском фронте, трижды был ранен. 3-й раз, конечно, ранение было очень серьезное. И данное мероприятие проводится при поддержке партии «Единая Россия», конечно, при поддержке главы городского округа Краснознаменск Владимира Александровича Пирогова и, конечно же, нашего губернатора Андрея Воробьева. Мы посадили эти деревья в память о тех, кто отдал свои жизни, защищая нашу Родину в Великой Отечественной войне. Будет здорово, что они вырастут большими, будет парк украшать. Акция «Лес Победы» проводится по инициативе губернатора Подмосковья Андрея Воробьева и под эгидой международной акции «Сад памяти». С каждым годом проект становится масштабнее. Высаженные деревья символизируют жизнь и укрепляют связь поколений.